ой. Он уже прикусывает его. Так. Он уже ему пух вырвал. Да? Ты! Рики. Взять его, Макс. Да он, Макс, тоже на него кидался как. Ты можешь его взять, что ли? Да елки-моталки. Макс, ты его зубами. Вот. Я не вижу, Сань, что он делает, я не вижу. Он облизывает шестеро, хватался. Макс, иди. Все, уже бедненький. У него там сердце в этом самом штанах. Рики. Штанах. Сердце в штанах.